Всем привет и добро пожаловать на канал «Это очень просто». Не думала, что такое простое народное средство поможет убрать простудный кашель, уменьшить боль в горле и облегчить мое состояние. Надеюсь, вам эта информация будет полезна и может кому-нибудь поможет так же, как и мне. Начала я лечение с таблеток, но что-то они плохо справлялись. Тогда я дополнительно решила поискать народные рецепты в своих старых книгах-лечебниках и нашла рецепты с замечательным растением вереском. Все мы знаем, что вересковый мед обладает целебными свойствами. Вереск используется как отхаркивающее, противовоспалительное средство, также при простудном кашле и для полоскания при ангине и боли в горле. Для полоскания горла нужно взять 1 столовую ложку вереска и залить пол-литром кипятка, укутать, чтобы настоялся, и этим теплым настоем полоскать горло. Также хорошо пить чай из вереска. Он обладает успокаивающим действием и как снотворное. Для верескового чая нужно взять 1 чайную ложку сухого вереска, можно и свежего, залить 1 стаканом кипятка, подождать, чтобы настоялся и немного остыл, процедить, а затем пить в течение дня. Еще один рецепт чая с вереском, который я пила, состоит из сбора сухих трав, в который входит вереск. В состав сбора для чая входит 1 чайная ложка вереска, 1 чайная ложка липы и 1 чайная ложка малины. Затем это все смешать и 1 чайную ложку этого сбора заварить стаканом кипятка, дать настояться и так же, как и предыдущий чай, пить теплым в течение дня. Этот сбор я пью также для профилактики, добавляя пол чайной ложки в обычный чай, и вкус приятный и поддерживает организм, особенно в период простуд. В эти чаи хорошо добавлять немного имбиря, но это для взрослых, так как для детей это будет очень остро. Вереск имеет некоторые противопоказания. Например, для тех людей, у кого заболевание желудка с пониженной кислотностью, то им такой чай лучше не пить, так как вереск понижает кислотность, а также индивидуальная непереносимость. Здоровья вам и долголетия. Всего доброго. Смотрите другие видео на моем канале.